Несколько раз. Вот так работает запуск этой печки. Первый вид. И вполне удачный. Только что зажгли. У нас работает. Наконец-то. Сделали, затопили. А здесь еще делать и делать. Ну, уже скоро. Пробуем закрыть прямой ход. Пелена идет через нижние части, прогревая вот эти нижние редкие кирпичи. Ну что могу сказать? Ура! Так потихонечку, помаленечку печку мы сделали, и она теперь может работать в режиме камина. Ну, разумеется, если приоткрыть задвижку прямого хода. Итак, ура! Алексей. Я никакого участия к этому безобразию не имею. Здесь, соответственно, топить можно с закрытой дверкой. Мы вот приоткрыли сейчас, чтобы она продувалась уже, да? Сколько мы здесь сейчас топили? Ну, часа 2,5, она уже вот уже здесь уже не прикоснешься. Вот здесь так более-менее тепленькая, да? Дверку имеет смысл немножко подвинуть. Вот это подвинуть? Да. Дверью самое главное вот это не хлопайте. Ее так потихонечку приподняли, вот она раз, А это для чего? приподняли, открыли, туда поддали пару. Помельче поддаешь, жарче. Покрупнее поддаешь, влажнее. Поддали пару. Ну, водички туда плескнули, грамм по 100. Вот так. Но без масел. Масла туда не надо. 100 грамм масла. Да, 100 грамм. 150 это уже крупная подача считается для повышенной влажности. Вот, в принципе. И сколько она вот сейчас, 2,5 часа топилась, уже сейчас начнет выдавать здесь тепло. А сколько ее вообще? Не больше 5 часов. Вот. И самое главное, вот, когда открываете, мягонько так раз и все. Ну, это помещение, которое Да, она уже сейчас вот. Ей видно, что у нее теплоемкость хорошая и так далее. Вот. на нее на маленькие помещения и рассчитывать. Ага. Смысла нет никакого. Вот так аккуратно, да. Чего она обошлась-то где-то 250, что ли, да? Чего? Все вот это Да, да, вместе с облицовкой. 6. 306 тысяч, да, вместе с облицовкой с этой. Ну, видишь, аккуратно, красиво. Ну, да. Быстро нагреваться будет. Нет, ну хорошо, здесь стало самое оно. Ну, с разделкой потом определитесь. Лучше на этом уровне, на котором она есть. А там не критично для нас. Мы все равно в потолок пускаем. Уже вопрос, насколько опустится этот потолок. Вот и всё. А это уже начала нагреваться. Самое ниже. Даже видно, вот где швы подсохли. Там уже тепло. Вот эту печку топите не дольше 2 часов. Как сушить, рассказал же. Как сушить? По 2 килограмма сжигаем. И оставляем открытые дверки. Ты берешь по себе, отвешиваешь. По большому счету это 2 больших полена. По большому счету. Только не крупных, а так средних. Вот. И да, все открыто. Пока она не высохнет, и все не вступило сразу. Здесь уже начала подсыхать. Все открыто имеется в виду. Задвижка. Открытое. Задвижка и поддувала. Основная задвижка. Да. А растапливать ее нужно, вот открыли прямой ход, это прямой ход. Ну, в принципе, точно не так. Да, ну мы уже это обсуждали. Если вы хотите использовать ее как камин, то открыли прямой ход и с открытой дверкой вполне вот так вот раз
а потом открываете, и вполне она работает, когда огонь есть. Вот. Это будет как... Зачем нужен камин? Камин, если хотите, чтобы они пощелкали, чтобы их было слышно, или если хотите быстро проветрить помещение, что летом актуально. Летом у нас вытяжная вентиляция. Правильно. Ну, в общем, вот. Да, минут 5-10 ее закрывать, и тогда пойдет по всему, по всей системе. Верхние закрывать, когда прогорели угли. Есть, да, прогорели. Есть такая версия про синие огоньки, ну, Нет. лучше не играться, лучше просто, когда все прогорело, и тогда закрываете верхнюю и поддувало. Поддувало можно... И решетку поддувальную тоже. Вот. Поддувало можно, здесь герметичный шов, шнурчик есть вот. И если, допустим, вам хочется уже спать, а еще не прогорели угли, то вы вот это все закрываете. Это очень хороший плюс. Вот так вот все закрываете и пошли спокойненько спать. А трубу оставили? А трубу оставили вот наполовину так где-то как раз. И оставили трубу. Лишнее не уйдет оттуда тепло, а угар не будет. Задвижку мы слегка просверлили, так положено теперь по евростандартам, по всем. Защита от угара. Там небольшое отверстие. Сейчас пока открою. Догорал. Вот. В целом довольны? Да. Благодарю. В общем, то, что ожидали. Да, то, что хотели. Ну, спасибо, мы старались. Пейте на здоровье. Туда тоже 2 пакета? Нет, Там сколько влезет, главное долго вот в горловине не топить. И топить с закрытой дверкой. Вот с приоткрытой разожгли, и чтобы и сразу закрывайте дверку. Вот рабочее положение. Значит, удивительно она не гудела. Потому что если гудела, значит сжигание происходит в трубе. Этого нельзя допускать. То есть, ну вот эти можно поиграться. Вот, чтобы такого гула прям сильного не было, это плохо. Это горение в трубе. Труба изнашивается гораздо быстрее. Вот, желательно. Хотя запасной есть у вас. Ну, примерно. Ну, просто бывает, открыли, хорошо, гудит, вот здорово, а это нежелательно. Ну, в принципе, и все. А так, чтобы, да, вот не гудело, немножко вот этими жалюзями играете, и получается хорошо.